Без веры в Бога жуткий ералаш. Предательство драконов кровожаден. Гарантии ни на что нигде не дашь. Приятель самый близкий схватит сзади. Ничто не радует. Случайные победы несут несчастье, зависть и коварство. Кровавые с накруткой сюжеты в любую биографию спешат прокрасться. Мы знаем только маленькую часть того, что совершается безбожьим. За все и всем придется отвечать, пусть не сегодня, а намного позже. Счастлив под благодатью Иисуса, храним в тюрьме и на этапах дальних. Несчастье высеяно безразмерно густо, и заросли нас неисцельно жалят. Нам верено, не просто повезло избранниками стать у Иеговы. Нам будут многие творить умело зло, но промелькнут, и изверг будет сломлен. Мы опытом своим опровергаем, беря от жизни это все, что сможешь. Не мечемся в щеду забот в угаре, расправимся мечом духовным с ложью. Не приведи Господь минуты роковой, любой, где нет ни Библии, ни Бога. В себе самом, доверившийся, скрой, спаси от лагеря и темного острога. Я, верующий с многолетним стажем, доказываю каждому уж, кто чуток. Путь христиан победами украшен, кто с Библией в любое время суток. Без веры в Бога, без Его любви прожить достойно, чисто невозможно. Овцу заблудшую волк может уловить, оставит от козленка только рожки. 21 сентября 2007 года.